Привет, привет! Я возвращаюсь к активным точкам, которые я активно собираю. И сегодня хочу поделиться с вами еще одним видео. Первое видео было об активных точках, об раздражении, как снять раздражение и усталость. Кто не видел вот это видео, переходите, смотрите, делитесь с другими. А сегодня мы поговорим об очень сильной проблеме, на мой взгляд, которая иногда даже мешает нам жить, она даже вот устаешь от нее, и устают окружающие, и, возможно, и мы не знаем даже, как бы эту проблему убрать. Итак, это храп. Ночной храп, дневной храп, кто когда отдыхает, кто когда спит. Вот. И есть две активные точки, которые нужно массировать по минуте, но каждый день, вот, для того, чтобы улучшить или убрать полностью эту нашу проблему. Так что смотрите, делитесь с этим видео. И, естественно, применяйте, если она вам актуальна. Итак, смотрим видео и до новых видео, до новых встреч.